Что будет, если не чистить зубы своему питомцу? Они точно так же нуждаются в уходе, как и мы. И если не следить за состоянием зубов, то может образовываться налет и зубной камень, который убирается под наркозом, что может быть опасно для здоровья вашего питомца. Я не хочу рисковать, поэтому раз в неделю чищу зубы персику специальной пастой для животных. Она убирает неприятный запах изо рта, предотвращает образование зубного камня и расщепляет налет. Зубы становятся белее и укрепляется зубная эмаль. Такие пасты полностью безопасны для животных и не требуют смывания, а стоят всего 500 рублей и хватает надолго. Теперь я могу не переживать, что у моего котенка будут воспаленные десны или болеть зубки.